Что нужно делать, если появился кашель? Первое, что необходимо делать, если вас настиг кашель, это пить большое количество жидкости, больше, чем обычно, если у вас нет противопоказаний. Смягчающим действием обладают различные сосательные таблетки. Это могут быть обычные леденцы без сахара, или можете купить в аптеке любые, которые вам понравились. Как показывает практика, мед с молоком обладает отличными действиями, в том числе даже антиоксидантными. В эру кондиционеров и, в принципе, не самого влажного воздуха у нас в стране необходимо помнить о влажности воздуха и поддержании ее оптимальных показателей. Необходимо скорректировать влажность дома таким образом, чтобы она составляла примерно 30%. Таким образом, вы поможете себе легче дышать, а кашлю быстрее пройти.